Трасы вожинок не замижня, Купила линию метро. Вы надо вот, же снимаете это, да? Же да? Бусик, там где остановок, здесь и там, а нет. Короче, едут то люди, вот так на быки. А, вот, и одна женщина стоит, а как всегда, лето, жарко, все же то руки свои позадирали. А, вот она, боже, кошмар, боже, кошмар, что ж такое люди такие вонючие, они что, в душ не ходят, боже, что ж так воняет, боже. боже. Мужчина, не дышите на меня, вы воняете, вы неужели не слышно, боже, закройте рот, как, как боже, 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 боже. Мужик говорит, женщина, у вас кривые ноги. У вас очень кривые ноги. А я завтра просплюсь. И чувак голосует на трассе, там, на, на голосует, и тут заполняется такой маленький червоный купирочек, и там такая блондиночка, стеклышка, и он такий, здравствуйте, Здравствуйте, а вы куда, мужчинка? Я говорю, мне в, в Житомир. Она, да? ой, прикольно, и мне в Житомир. Давай кто быстрее. Дорогая машина на большой скорости врезается в каток. Очень блатной чувак набирает номер, вызывает милицию, приезжает милиция, он отстегивает им несколько зеленых купюр. Эти подходят к водителю катка, говорят, ну, давай рассказывай, как обгонял, как подрезал. А мужчина, у которого очень важная встреча, прям важнейшая в жизни, она решает будущее его бизнеса. Он приезжает на парковку, где должен встретиться, и мечется вот все, вот впритык, опаздывать нельзя ни на секунду. Он мечется по парковке, задний ход, передний, все заставлено машинами, он крутится, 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 понимает, все, не успеваю. Возносит руки в небо, говорит, господи. Если сейчас здесь появится место на парковке, я бросаю пить, и каждое воскресенье я в церкви. Тут чудесным образом образуется место на парковке. Мужик так смотрит. А, все, не надо, спасибо, уже есть. Все, начинает парковаться в этом месте. Итак, Австралия, бар, жара. Вдруг неожиданно совершенно заходит в бар кенгуру, Подходит к барной стойке и говорит, джинс тоником. Ну и бармен, который вяло протирал бокалы, обалдел, конечно, ну, думает, ну ладно, кенгуру-то кенгуру. Наливает джинс тоником. Э 15 баксов, говорит кенгуру. Э кенгуру без проблем из сумки достает деньги, кладет бармену и попивает спокойно алкоголь. Проходит минут 10 и... Бармен, озадаченный вопросом, откуда же у Кенгуру деньги, говорит, да, пытаясь завязать разговор, говорит, знаете, не часто к нам захаживают кенгуру. Кенгуру говорит, ну да, конечно, джин с тоником 15 долларов. В лесу открылся магазин. Супер новый магазин. Выстроилась огромная очередь. Первый, конечно, лев, второй там медведь. И тут заяц пробирается, пробирается, пробирается. Ну, слышишь, говорит, Заяц, ну ты обалдел, встань, конец очереди. Не открылся магазин. На следующий день та же очередь, огромная. И Заяц опять туда пробирается, пробирается. Хочет уже, Лево уже, ну слушай, ну ты вообще обнаглел косой. М? Говорит, конец очереди, и там, говорит, стой и жди своей очереди. Ну хорошо. Третий день. И еще больше очередь. Опять косой пробирается, пробирается. Говорит, ну слушай, ну ты вообще обалдел. Говорит, да? ну как же так договариваться с тобой? Он, слушайте, если вы меня не пустите, в третий день мне откроется магазин. Женщина, а почему вы своему псу дали такое странное имя? Козел. О, как мне приятно, выходя с ним на прогулку, видеть, когда я его зову, как оглядываются все мужчины русский и думал, как бы выпендриться, купить какое-то себе такое домашнее животное, ну там собаки у всех крутые, там породы уже и свиней, а он себе купил козла. Пошел, выгуливает в центре города козла, подходит милиционер, и говорит, мужчина, вы что, обалдели? Вы не знаете, что в центре города животных вообще нельзя выгуливать? Почему? Ну как, почему? Нагадит. Ага, голуби он летают и гадит, и им ничего. Он говорит, ну вы понимаете, но голубь, это же символ мира. Знаешь что, Мент, Я за свой базар отвечаю. мой козлик теж войны не хочеть. Круїзний лайнер, здоровенний круїзний лайнер, як це буває. І там, звісно ж, шоу-програма на лайнері, має бути шоу-програма. І там працює фокусник. Працює фокусник, і він кісь там робить певні фокуси. І тут же в цьому шоурумі висить, значить, клітка з попугою. Попуга з першого, от... З першої ходки там висить, і він дивиться, а фокусник робить фокус одні ті самі, пасажири міняються, і він одні і ті самі фокуси. І в якийсь момент цей розумний папуга стільки разів дивився ті фокуси, що він вже просто розкусив якби, всю ту історію і почав от каркати під час того, як той показує фокуси. там, тіпо, там. Карта в рукаві, карта в рукаві, я знаю. Там. Тіпо, там. Платочок, платочок у внутрішньому кармані! Я знаю, я знаю. І в них така була вже. от. ну от. Зверскані приязнь, вони ненавиділи цей фокусник, ненавидів попугая, а попугай його далі на всіх представленнях, всі його фокуси там розкривав. І в якийсь момент знач, цей кораблік плив плив як то трапляється, з кожним великим титаніком, напоровся на якийсь айсберг і потонув такі обломки, кораблі рушення, на якійсь там дерев'яшці, фокусник один спасся і на якомусь порожньому чемодані попуга якимось чином там спасся И такие они, значит, на хвилях болтаются, дивляться одне на одно, дивляться, молчат, кровью налывается фокусник, попугай дивиться, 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 мовчить, мовчить, потом не витерпел. Ну все, каже, сдаюсь, рассказывай, куда корабль дів. Две страусихи бегут, одна старая, вторая молодая, а за ними два страуса. Ну, чтобы топтать, бегут их топтать, догонять, топтать. И они уже говорят, слушай, я больше не могу, я больше не могу. Я говорю, значит так, по команде раз, два, три, голову в песок. Пацаны пробегают, становятся, смотрят на вот это вот все. Говорят, так, я не поняла, а где девки? Если у вас в микрорайоне построили новый забор, положили асфальт, покрасили дома и никто не приехал, значит, вы в Германии. Настройку на стройку. Такие, алло, прораб Сидоров? Да, прораб Сидоров. Вы трубы уклали? Трубы? Да, я трубы уклал, а что? Ну так засыпай. Хорошо, сказал Сидоров. Звернулся калачиком и заснул. Мужик ночью идет, заходит в сарай, грабли надо взять. И он наступает на эти грабли, сверху на него падают какие-то кастрюли, он на лопату, кошка ему вцепляется в волосы, он падает в корыто с грязью, лежит и говорит, это не сарай, это форт Боярд какой-то. Крещатель, то Хрищатий, приехал к нам латыш, гуляет, наслаждается, как все красиво, потом, опа, ух ты, кошелечек. Открывает, а там полно баксов. Не хватает. Про великий и могучий еврейский народ. ООН собрание выступает посол от Израиля. Говорит, я бы хотел начать свою речь с экскурса в истории. Еще давным-давно... Когда Моисей водил нас, то есть вот этот вот народ по пустыне, он сказал, да будет вот здесь вот вода. Вот, вот я сейчас не вру, потому что я знаю, как там было. Говорит, вот да будет здесь вода. Ударил посохом о землю. И что, и что вы думаете? Там появилось озеро. Все давай же раздеваться, естественно, потому что жарко, 40 лет они уже ходили. И давай нырять в это озеро. Вылазят все эти евреи вместе с Моисеем. А арабы украли всю их одежду. Ясь Рарафат в этот момент вскакивает. Что вы врете? Что вы? Что вы там врете? Рабов в то время еще даже не было. Вот с этого я как раз и хотел начать свою историю. Ученые-исследователи в области секса путем опытов установили, что не так уж и плохо быть учеными-исследователями в области секса старичок сексологу и говорит, доктор, у меня после секса такой звон стоит в ушах, минут пять. Что это может быть? Доктор говорит, ну, а сколько вам лет? Он говорит, ну, 70. Ну, а что же вы хотели, друг мой? Аплодисментов. Женка приходит до дому, такая приходит, силу вот стилы, Оля, я вот это была у доктора, так то, что мы с тобой называли оргазмом, то оказывается у меня астма. Три подруги, одна является женой, другая является невестой. Третья является любовницей. Они решают своим мужчинам на какой-то там праздник, на 23 февраля, все сделать подарка, одеться полностью в кожу. Кожа, плетка, чулки. Э, встречаются через день и начинают рассказывать друг другу, как все прошло. Любовница говорит, о, это было что-то. Я пришла к нему в офис, раскрыла халат. Там кожа, чулки, достала плетку. Это был невероятный секс. Это было пять часов невероятного секса. Э, невеста говорит, э, я жду моего любимого дома. Он заходит, я стою, маска кожаная, чулки, плеть, все. Он сказал, что я никогда не любил никого, как тебя. И это было сумасшествие. Что мы творили? Ох, это было фантастика. Жена говорит, ну да. Я тоже одела маску, плетку, чулочки. Заходит мой, смотрит на меня и... Ну, что на ужин, Бэтмен? Царская семья, прибегает очень капризная принцесса к папе-королю. И говорит, папа, я сегодня хочу Александра Македонского! Ну, ты что, дура, что ли? Он же шумер три столетия назад. А я хочу, все я хочу! Ну, думаю, что, ну, надо что-то придумать зовет артиста. Говорит, слушай, может, прикинься, а? Македонский. Он конечно, легко, очень просто. Он, ну, давай. На следующий день он приходит. О, папа, а сегодня я хочу Коперника. Или нет? Лучше пусть это будет... Ну, папа, ну, подумай сам. Он, ну, хорошо, ладно. Знаешь, зовет этого. Опять, слушай, говорит, нам повезло, все хорошо. Вот. «Можешь прикинуться каким-нибудь знаменитым физиком?» Он, «Ну да, запросто, и Менделеем сможем». Ну, вот. ну и на третий день он приходит, «Пап, ты знаешь, я догадалась, что это был один и тот же человек. Но мне так понравился, пусть сегодня он, он, он вот, самим собой будет». Он опять зовет его и говорит, «Слушай, ты так понравился, головы с плеч не будет, но сегодня тебе понадобится быть самим собой». «Не могу я». «Ну как это не могу?» «Я импотент». Вот что сила искусства делает с людьми. Пошла в погреб в детстве, знаете, пошла девочка в погреб за картошечкой. 6 лет. У меня была такая шапка искусственная, лохматая. Может быть, помните, были в Советском Союзе. Вот они такие уши сюда вот так вот за это, шарфиком туго затягивались, такая с баламбоном, голубая шапка. И я, значит, была такая система. Приходишь в погреб, зажигаешь свечечку, ставишь там и лезешь в яму, накидываешь этой картошки. Но ну, я, видимо, наклонилась, шапочка от свечечки вспыхнула. Я под мою голову, вижу, она надо мной все горит. Пылает подвал. Я вот могу себе представить, несется девочка с пылающей головой, с вереском. И кое-как вытащила эту шапку с себя, сбросила, прибегая домой, кричу, мама, все горит, мама, все горит. Мама, пожар, кричит, пожар. Соседи с ведрами прибегают, летят в этот погреб. Мама говорит, смотрю, на пороге догорает скрученная эта вот искусственная шапка, а в подвале горит такая свечечка. Доченька, ну, в кожному дворі є бабушки, так? Да? І у нас така ж была була така сердовольна. І оце все время вона передивлялась всі ці серіали. І оце кожен раз виходить, просто боже. Я їх подивлюсь, О, ж він приходить, а вона ж нічого не помне, де її дитина в дурдомі неділю була, ніхто а він же ж таки весь приходить з пістолетом, починає це кричати. І uh, вона все час виходить, у нас там um, кіберкафе, оті uh, ком'юточки, оце, оце вона виходить, каже. Боже, гость, це кібернет кахве, отут от від. Крили. Як понаходять ці харкери, як починають тут то пиво, чіпсі чіпці харкаються, ці хакери, харкають? то вже весь поріг мені тут позахаркували. Ось <зас> ще вона казала, це сидить. Ой, комарі, комарі, оце вчора дивилась оцей канал Діскавері. Боже, чим тільки мужики ж оце без жінок не займаються? Сидять два здорових мужчини, лисі і дивляться в мікроскоп, як розмножуються комарі. Зербівку хапай, її де небудь під'їзді. Дивись, як вона розмножується. І тривогістя договору. Звоніть я там. Здравствуйте! А Василя Степановича можно до телефона? Извините, вы ошиблись с номером. Выбачьте, это психдиспансер? Нет, это квартира. Квартира? Слухайте, а вы не скажете телефон психдиспансера? Вы вообще в своем уме? Да чего ж, он же ж там рядом, біля вас. Нет, не скажу. Странно, а похоже, як на психдіспансер. Мене так зупинила е, наша Державтоінспекція, бо я з Андріївського узвозу просто в наглу перлася під знаком, так? І я тільки на Володимирську заїжджаю і їде на зустріч, єдина машина, це, звичайно, ДАІ. Включаються мігалки. Я за гвал, такий, ну думала, що все, руки на капоти і здаюсь. Я одне зрозуміла, що так спокійно треба реагувати на це все. І я, значить, і вони так перерізають мені дорогу, звідти вже вилізає, значить, людина, що вже біжить до мене. А цей, значить, розвертає водій і вирівнюється рівно так вікно в вікно зі мною. Він так опускає вікно, так гонорало. А я так спокійно, але там тремтячи, опускаю вікно, і він мені так, так. Так це ви! О! З вас нові анекдоти, ми вас відпускаємо. Я кажу, хлопці, ну про що? Ну про щось давати щось таке про гаїшника? Я їм розповіла таке анекдот, Я кажу, я про наших гаїшників нічого не знаю. Нічогісінько. Знаєте, от про американських знаю. Едет в автомобиле такая старая-старая пара, такой старый-старый-старый муж, вот такой старенький-старенький. И такая старая, вот, за вот него жена, такая старуха, такая дряхлая, такая, такая ужасная, такая несчастная. Такая. И вот они едут себе, едут, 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 и он так раз поворачивает. И тут полицейский. Извините, пожалуйста, сэр, но вы нарушили правила, здесь не было поворота, а вы повернули. Значит, жена Рето. Что он сказал? Он только что тебе что-то сказал? Он что-то тебе только что -то сказал? Он сказал, дорогая, что нет поворота, поворота нет, а я поверну. А, нет поворота, нет поворота, поворота. Я поверну, поверну. А, сэр, будьте ваши документы. А что он сказал? Он тебе только что что-то сказал. Вот он только что тебе что-то такое сказал. Дорогая, он попросил мои документы, документы мои попросил. А, документы, поворота нет, повернули, поверну документы. Надо, пока, надо да, да, да-да-да. Он продает документы, говорит, Джон Смит, штат Огайо. Сэр, вы из штата Огайо? Вы действительно из штата Огайо? Господи, вы знаете, Самый безобразный секс в моей жизни был в штате Огайо. Вы знаете, это такой был ужас, это был такой кошмар, это это ад был просто какой-то. Вы понимаете, это такой ужас. Я до сих пор это помню, забыть не могу. А что он сказал тебе? Он только что тебе что-то сказал? Он что-то тебе только что сказал? Скажи мне, что он тебе сказал? Он сказал, что помнит тебя до сих пор, дорогая, забыть не может. Це стоїть мною, значить уже ж стоїть же уже по, по роду служби щось треба йому зробити. Я розповіла анекдот, і ну, що, вам документи показати. Та не треба, не треба. Ну тоді, хоча б дихніть, то то дихнула.